Всем привет! Делаю начинку для пельменей. Еще я приготовила ужин, макароны с тушенкой. Посмотрела рецепт, накрыла на стол и поставила хлеб. Такой получается. И вытащила его уже готовый. А теперь делаю маффины. Очень нравится этот миксер. Вполне хороший. Ну и вот в такие формочки. Дальше немного варенья и сверху, в общем, глазурь, посыпка. Накрыла на стол, у нас гости. Закончился, к сожалению, антижир, и сейчас такой не продается. Так, добила маску для лица тканевую, сыворотку, в принципе, нормально. Чисто как база под крем. Ничего особенного, ничего там плохого. Нормально. И закончились 2 пробника шампуня и кондиционер от Faberlic. Кстати говоря, из всех этих шампуней этот вполне себе нормальный. С первого раза средний пенится, со второго хорошо, но требуется обязательно кондиционер. И одного хватает, у меня волосы длинные, в общем, одного пробника хватило. Но именно как шампунь нужно 2 пробника. И, пожалуй, вот я раньше Deep Aqua покупала, а вот это Dolce Vita от Faberlic крем тоже хороший, долго, правда, был в использовании. Тесто для пирогов с капустой. Делаю начинку. Идем в магазин Семишагов. Заодно гуляем. Хорошая погода, нормальная, поэтому решили прогуляться заодно. И купим необходимые продукты. Сейчас покажу немного покупок, подарков и пустышек. Пустышка у меня одна, это жидкое хозяйственное мыло Clean Room. Покупала в магазине Семишагов, и стоило это мыло 44 рубля, там, наверное, с какими-то копейками. Это Спектр. Сколько тут, не вижу. Мне, это мыло понравилось. Я его использовала в качестве жидкости для мытья посуды. Отлично справлялась со своей задачей. Очень приятный, как по мне, приятный аромат. Там явно не хозяйственным мылом пахнет. Какая-то отдушка есть очень приятная, как по мне. Поэтому я повторила покупку. Взяла сегодня еще 2 баночки. Одну в Москву заберу, а вторую здесь. Собственно, вот второй бутылек. В принципе, могу посоветовать. Я даже думаю, что его вполне может надолго хватать. Просто я не сильно церемонилась. И помимо всего прочего у меня много было чего помыть. Хотя у нас посудомойка здесь, но в общем... Как-то так. Поэтому это в пустышке отправляется. Дальше у меня, в общем, мне нужен был шампунь. Взяла вот такой вот, он, кажется, 69 рублей стоил или 59. Organic Oil Eco-Vit. В общем, с авокадо для сухих и поврежденных волос. 400 миллилитров. Шампунь прозрачный. Пахнет очень приятно, мне понравилось, но он очень плохо мылится, пенится, даже с 3-го раза. Голову промывает хорошо, претензий нет, но еще и довольно жидкая, поэтому надолго не хватит. Я взяла, попробовать было интересно. Я, правда, даже еще сейчас не решила, возьму с собой в Москву, потому что я именно покупала в Москву. У меня здесь еще пробники какие-то есть. Не знаю, оставлю здесь. Даже, наверное, оставлю здесь и пойду, когда в Семишагов, в Москву возьму от чистой линии. Хотя тоже не уверена, потому что надо еще сравнить цены с Ашаном. Конечно,
Конечно, Семишагов это супер дешевый магазин, но все-таки надо понимать, что все равно бывает что-то выгодно в Ашане взять. Ну и, конечно же, взяла к нему в пару бальзам Эковит. Здесь уже олива и кактус. Ну и в данном случае тоже очень классный аромат, интересный. Хорошо справляется бальзам со своей задачей. Вот, в принципе, да, бальзам стоил 79 рублей, тоже те же 400 миллилитров. Он мне понравился больше. Для всех типов волос. Ну и, по-моему, это просто вообще другая серия. Потому что все, что вот это органическое, все такое вот слабо пенящееся. Хотя я прекрасно знаю, что если нет пены, это не значит, что нет очищения. Но все-таки. Также мне подарили подарок. Оль, привет тебе, огромное спасибо. Вот такой аромадиффузор «Ночной жасмин». Обалденный аромат. Вот, ну, скорее, здесь палочки, как все положено. Скорее всего, заберу в Москву с собой, хотя, может быть, и здесь даже оставлю, потому что мне очень нравятся такие ароматы. И, ну, просто у меня там как бы и так есть что-то, наверное. Не знаю, еще не решила. С одной стороны, хотела открыть здесь, а с другой и в Москву забрать хочется. Посмотрим. Также Оля мне подарила маску для лица, питание и витаминный заряд Холика. Ягоды асаи. Тоже обязательно попробую. По-моему, от этого производителя у меня не было масок. Ну уж, по крайней мере, такой точно не было. И все так подобрано классно, в таких тонах, в оттенках, которые я люблю. И был еще третий подарочек, тоже очень нужный и приятный. Это чай. Вот эта упаковочка была в пакете, в довольно-таки плотном. Дальше вот я вытащила. Здесь уже мешочек тканевый, красивый, тоже фиолетовый. Здесь еще, видите, как этикетка приделана. С обратной стороны такая информация. Вообще супер, спасибо огромное. Мне очень нравится и упаковка, и, ну и вообще чай я люблю. Ну, а там уже непосредственно коробочка. Пока не буду вытаскивать. Во-первых, хочу сделать фотку. Ну, а там посмотрим. Тоже, наверное, уже открою в Москве. И еще я сегодня в Фикс Прайс, точнее Андрей купил, я просила, антижир. Я всегда брала в оранжевой упаковке антижир, он еще одно время был в красной, потом снова в оранжевый. Брала много лет, он мне безумно нравился, он не хуже, чем от Faberlic, и довольно-таки густой, там было 500 миллилитров. Но я заметила еще в Москве, что перестали завозить, и вот взяли такой. Но продавцы сказали, что они не пробовали еще, у них уже как бы целую, ну, как бы упаковку взяли. Ну, они распродали, но сами они не пробовали еще ни разу, поэтому не могут сказать, хорошее средство или нет. Здесь объем 1000 миллилитров, но средство довольно жидкое, поэтому оно будет расходоваться или так же, или быстрее, чем то. Того мне, к слову, хватало надолго. И по качеству пока не знаю. Я уже довольно много здесь порядок навела. И то, что я пробовала сегодня мыть данным средством, отмылось очень хорошо, но там не было жировых каких-то проблем. Там я мыла эту самую кофемолку, она была просто заляпана. Заляпана сильно. Отмылось все просто с одного раза. Но как будет с жиром справляться, я не знаю. Обязательно что-нибудь найду завтра и помою. Ну, я думаю, найдется. Ну, честно, я бы все равно предпочла бы покупать то средство. Мне нравится как минимум, что оно густое. Ну, а повторила покупку, это вот антиржавчина. Ну, насколько я помню, это средство. Но у меня там тоже вот здесь любимый никак не снял, забыл.
как она называется, ну, цепочка, там, где вот ванну такая затычка, она, в принципе, не нужна, и она поржавела, и в итоге попачкала ванну. Я не знаю почему, но это средство не справилось, хотя вообще оно шикарное, ну, в принципе. Как по мне, вот антиржавчина и антижир иметь, и больше ничего особо не нужно. Никаких средств, все отмывает прекрасно. Ну вот, как-то так. Запустили стиралку. Уже другой день, пошли гулять. Ну, не только гулять, конечно, еще и по делам. Сейчас идем в театральный институт на Маховой. Хорошая тоже погода, не холодно, комфортно гулять. Ну и, как всегда, по традиции решила вам поснимать. Сейчас у меня уже настроение довольно-таки хорошее для прогулок, в отличие от того, как я приехала. Удалось хоть немного отдохнуть, хотя все равно какие-то там мероприятия, но между ними хотя бы днем бывает перерыв. Поэтому как-то ладно. Уже приходим в себя, всякие приятные события происходят. Ждали настроения хорошего, повода имеется. Прогулки доставляют уже больше радости. Я, кстати, продлила свою поездку. Но я не знаю, удастся посетить еще какие-то места, которые изначально планировали. Пулковская обсерватория, Ахтапарк. Ну, может быть, что-то одно еще сходим. Потому что действительно все пошло немножко не по плану, но с другой стороны, как правило, все складывается всегда лучшим для нас образом. Сегодня я уже хоть иду, замечаю вокруг себя красоту, в хорошем настроении. Поездку я продлила на неделю. Надеюсь, все, что мы решили в это время, сделаем, потому что не все пока получается сделать. Но об этом как-нибудь потом расскажу. Пока не буду. Но сегодня мы эти дела отложили, потому что есть два других момента, которые надо решить. Ну, не мне, конечно, я просто иду за компанию. Ну и вот гуляем. Как ни странно, мне в Питере почему-то не хватает движения, особенно в городе. Ну, потому что я не скажу, что я была везде. Конечно же, масса мест, где я не была, но в принципе гуляю не как туристка. Вот уже и институт, заходим. Красивый такой вход. Тут, обратите внимание, как интересно. Сейчас ненадолго идем сюда, а потом пойдем дальше по делам. Я уже была когда-то здесь и внутри. Сижу, жду. У меня, кстати, много где-то старых фотографий, по-моему, за 2011 год. Идем обратно, ну, дальше по делам, хотя сюда еще придется вернуться. Красивые елочки. Хотя я красный цвет не люблю. Маски, видишь? Но все-таки необычно. Дом горел, причем очень сильно. Да вообще здесь очень
Тут маленький, да. Да. Вот это назывался центральный лекторий. Это один из дворцов Юсупова, в котором играл Александр Иванович. Это не его было, нет. Ну вот тоже дворец, конечно. Сейчас его оценишь. Это и очень красиво. В общем, получается так, что гулять по Питеру это очень классно, но я когда приезжаю и какие-то домашние дела затягивают, ну и нет такого, что вот раз приехала, нужно гулять как можно больше. Хотя, как вы знаете, я в Москве, например, прохожу и по 30 иногда километров, то есть мне в принципе нравится ходить, но тут я и убраться хочу, там что-то приготовить, поэтому... Да и, как вы знаете, настроение у меня изначально было такое агрессивное. А вообще улицы очень красивые. С удовольствием гуляю. Уже умудрилась попачкать брюки, ну, спортивные штаны. Смотрите, какое оформление красивое. Ну, просто, конечно, по центру гулять. Это всегда так и у нас то же самое. Хотя здесь еще такая проблема, у нас вроде тоже и реагенты сыпят, и в большом количестве. Но здесь, когда я прихожу домой, просто на черных ботинках эти реагенты в огромном количестве. Мальцевский рынок? Ага. Это больница Раукис. Это больница, детская больница. Ну, когда-то была лучше в мире. Раукис. Это, по-моему, немного. Ну, не опаздывай. А вот эти колонны с этими лампочками, фонариками. Очень интересное здание. Решила заснять. Журнал «Костер». Это вышивка, что ли? Это очень круто. Это прям супер. Сними, напишешь. Это вот эта машинка Довлатова? Ну, на ней нет, это индукционная, но... Ну да, круто. Сняла? Да. Всё. Ну я видео. Это круто. Ой. Маршака. Ух ты. В журнале «Костер» угостили нас чаем, кофе, а это мне подарили журналы, 3 номера. Площадь. Так. Ну, смотри. Посмотри. Раз, два, Подожди. 3, 4, вот там 5, 6, 7. 7 идет. А, вот этот не стоит, да? Вот, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 идет. Идем дальше, продолжаем гулять, раз уж вышли из дома и оказались в центре. Мне очень понравилось в журнале «Костер». Можно было, конечно, и побольше поснимать, но я не очень хорошо себя чувствовала, поэтому ладно. Тем более мы вообще были так по времени ограничены. На самом деле нам нужно снова в институт. Он преподавал вот там, на самом верху. Это в новом вот этом здании? Не-не-не, Нет, в вот старом. В старом здании, да. Ну да, в новом уже, да. Это я что-то погорячилась. Здесь, по-моему, преподавал Дудин, кажется. А вот там сделали мастерские.
А при нас мы пустили были вот тут. Жуткий подвал. Вот здесь, да? Да, жуткий подвал, да. Галерея, она идет, вот там постановочный факультет. Ага. Бывший ТЮЗ. А на самом деле это было дворянское собрание, офицерское собрание. Вот это. Сейчас подойдем посмотрим. Лампочки. Нет. Которые делают сбрую для лошадей. А, ты говорил, да, я вспомнила. Маховая трудно производится. Я рассказал маховая. Ну, там маховая, конечно, не было. Так у нас, по-моему, в Москве же тоже такая есть улица. Есть маховая, но она, по-моему, была настоящая маховая. А, Не помню. Ну, что? А здесь была хамона. И вот эта вот церковь, одна из первых церквей была. Еще, по-моему, при Кудреве называли. так. Легендарное место. Но. Я боялся владела. Это бывший ТЮЗ. ТЮЗ вот здесь, вот, на этих местах, где был очень любимый, очень плотный. Потом интересно на Савончиков площадь ехать. А Пионерская площадь. Цирк. Михайловский дворец. Тоже решили подойти поближе, посмотреть, поснимать. Но в моих видео какой-то исторической информации не присутствует. Ну, потому что я просто люблю гулять. И поэтому показываю в видео то, где я гуляю. Сейчас туда зайдем, благо открыто. Посмотрим. Конечно, очень красиво, интересно. Небо классное. Ну вот, гуляем. Прогулка продолжается. Я просто обожаю такие дни. Вечерний Петербург — это супер. Другой день. Идем по всяким делам и гуляем. Это уже вечер. Решили прогуляться до Техноложки. Трамвайчики. Очень прикольно, когда они отсюда выезжают. У нас сегодня такой день, что утром мы ходили по делам, потом были гости, потом вот сейчас снова идем. Гуляем. Это театр «Сказка» вроде бы. Нам нужно фикс-прайс. Уже дома испекла хлеб и замешиваю тесто. Сначала лопаткой, потом руками. И это плюшки с вареньем. Такие получились вкусные. Накрыла на стол. Это уже другой день. Отмечаем Старый Новый год. Вышли погулять. А в этот раз особо никто не стреляет, петарды не запускает. Двор, как видите, очень хорошо украшен. Даже помойка весьма приличная. Вообще хороший двор. Везде елки, гирлянды, красотища. Ну, решили немножко погулять после 12 втроем. Классно.
Погода плюсовая, но при этом влажность 90%. Поэтому некомфортно. Вроде бы нет ветра особо, вроде и плюс, но ощущается это очень неприятно. Мы гуляем недолго, но я уже успела замерзнуть. Ну, скоро пойдем домой. Елочка красивая, одна из. Конечно, классно. Тут, по-моему, я не ходила еще ни разу. Мне так кажется. Может, забыла. Но интересно. Вечером хорошо гулять. Относительно тихо, спокойно. А ночью еще лучше. Потом придем домой и будем пить чай с плюшками. Плюшки там с вкусным вареньем. Это клуб «Космос». Ну, я всегда притягиваю либо балет, либо космос. Но космос я люблю больше. Всякую космическую тему. Ну и сейчас уже будем завершать прогулку, потому что реально не совсем комфортно по температуре. Да, сырость в Питере ощущается. Я и вчера-то успела подстыть, потому что сначала шли хорошо было, а на обратном пути было уже прям неприятно. Мы зашли там в Макдональдс, посидели, поели картошки, кофейку взяли. В Фикс Прайс я купила себе вот сюда коврик этот для выпечки, потому что, ну, взять с собой забыла. Ну, вообще я свои коврики, которые в Москве использую, я их отправлю в Питер на дачу. Ну и здесь нужно, чтобы был коврик, и потом обновлю у себя там. Потому что это раньше я не понимала смысла, а сейчас прям прикололась. Удобно. Ну, вот смотрите, как здорово, как все хорошо украшено. Приятно. Уже следующий вечер, по сути, это библиотека, просто огромная. Мы снова гуляем, идем в парк Победы и потом в Семишагов хотим зайти. Мы прекрасно выспались. Тут вот туалет, церковь. Андрей творит. А еще сделал нам коктейль.